Привет всем! Решил дать второй шанс насосу Вихрь PN370, пригодится в хозяйстве. Насос уже мелькал у меня в одном из роликов, где я пытался из него сделать водокачку себе на полив. В этот раз качать он будет из бочки. Собственно, сам насос, поверхностный насос Вихрь PN370. Понадобится мне вот такой вот адаптер со штуцером. Все вот это вот так будет накручиваться вот сюда вот. На входное отверстие накручивается. Далее на штуцер будет надеваться шланг. И на шланг я докупил вот такой вот с фильтром. Обратный клапан, который дает в воде двигаться вверх. Вот она стрелочка. Всасывается, а когда выключается насос, давление падает, он закрывается и вода не вытекает. То есть вот этот шланг, который будет опускаться в бочку, будет всегда наполнен водой. Вот такой тоже переходничок. Как туго. О! Здесь притяну хомутом, здесь притяну хомутом. В комментариях под видео было обсуждение по поводу того, что магистраль нужно заливать. Да, есть такая тема, то есть вот оно, заливное отверстие. Заполняется полностью вся магистраль входная. Заливается вот сюда до упора, то есть чтобы постоянно она была наполнена водой. Ну иначе попадает воздух и давление падает. На выход идет у меня вот такой вот тоже целая конструкция переходников под тоненький шланг, которым я и буду поливать. Вот сюда вот это я вкручу. Собственно, вот такая вот будет конструкция. Ну и у меня есть какая-то крашеная доска нашлась в хозяйстве. Вот ее я сделаю в виде площадки и на нее как-нибудь придумаю, как крепить вот этого малыша на бочку. Первым делом подготовлю для насоса площадку. Беру доску, устанавливаю сам насос, размечаю, где установлен насос и где место свободно, чтобы выпилить по окружности бочки, чтобы прилегало плотно. Сейчас я буду всю эту конструкцию монтировать. Еще у меня есть фумлента и сантехнический лен. В прошлом видео я собрал немало комментариев по поводу моих сантехнических умений. Вот давайте-ка посмотрим, улучшился ли мой сантехнический скилл за то время или нет. Мне писали под тем видео: сантехник я от Бога. Сейчас проверим. Ну, будем пробовать как мастера настоящие. Сантехнический лен. Какая борода везде. Сантехнический лен — это что-то. Все в паутине. Это точно лен, это, мне кажется, паутина какая-то. Я не могу. Блин, не в ту сторону. Усы. Все-таки сантехника — это вообще не мое. Хотя здесь уже покрасивее получилось.
лубрикант. О, со смазочкой-то, ну, как известно, лучше. Ага, трубку я не залил. Ну ладно. Подвешиваться к бочке будет вот на такой старый сплюснутый немножко крючок. А в качестве веревки использую сгоревший провод от удлинителя. Ну что, запуск не удался. Вот я его разобрал. И что мы видим? Все в ржавчине. То есть в прошлом году я его позапускал. Слил по возможности воду. И он заржавел. После запуска корпус оказался теплый. И вот этот вот пропеллер сзади, он не вращался. Вот я разобрал. Вращается сейчас, но туговато. На помощь придет ВДшка. На стол мне не капай, давай-ка на пол. Краснота ржавая. Что сказано об этом в инструкции? Насос не создает требуемого давления. Рабочее колесо заблокировано. Вот он не крутился. Отключить питание, обратиться в сервисный центр. Я сам себе сервисный центр. Если что, останутся лишние детали. Вот вам и сервисный центр. Обычная ВДшка решила вопрос. Включаем. Оп, гудит. Погнали. Опа-на. Теперь вот такой полив. Вот так вот с леечки своей модной льем. Все льем. Тут я уже горох побрызгал.
Капусточку побрызгал. Вон там на картошке горох сидит, его тоже полью. Вон палочки где. Вот такая конструкция получилась. Все висит, воду сосет, жужжит, водичка брызжет. Сколько-то вихрь ПН-370 еще поработает. Нифиг ему валяться без дела. Есть смысл добавить еще с полметра, наверное, шланги, чтобы он глубже уходил в бочку, потому что он не сильно выпрямляется и висит где-то примерно чуть выше середины. В общем, есть над чем подумать. Если у вас какие-то есть мыслишки, тоже там в комменты напишите. Вот такой сегодня позитивный видосик. Пока.